Опять-таки в темное время суток я не знаю такого понятия, как плохой район города. У меня никогда не было проблем на улицах. На самом деле нашу команду собирали буквально полтора дня. Вот, например, меня вчера сняли с блокпоста, прямо из зоны оттуда. вони э, навіть не готувалися до цих э, заходів і ніхто з них фактично не знав які э, безпосередньо вправи будуть сьогодні э, программе виступ мы таким не занимаемся и нам просто сказали за три недели что есть соревнования в которых надо принять участие и мы и приняли то есть как бы я советую всем быть большими, сильными и ужасно грозно смотреться. Вони тільки вранці сьогодні приїхали з полігону. У них вже майже два тижні наметове життя спання на карематі і в спальнику, і дуже важкі навчання. Прийшло дуже багато наших бойових побратимів, хлопці з СУ з Донбасу, з інших добровольчих підрозділів. А я з східного корпуса ми Базируемся в Харькове. Мы занимаемся, для того, чтобы просто быть там э, красивыми, как там занимаются некоторые молодые люди, а для того, чтобы становиться сильнее, чтобы это нам пригодилось, каких-то практических э, наших действий, допустим, какие-то там тяжелые периоды, либо где-то на боевом выходе. У нас нет в мы носили друг друга, там отжимались друг с другом, приседали друг с другом. В общем, у нас не было снарядов, но все прошло неплохо. Очень приятно было, особенно приятно, если вы увидели этот момент, когда а, ведущий предложил попробовать всем перебросить колесо, и собралось, наверное, я не знаю сколько, 5-7 пацанов выбежало, и начали гуртом это колесо перебрасывать. Это, наверное, был один из самых ярких моментов сегодняшнего, сегодняшнего вечера, сегодняшнего дня этих состязаний. Чтобы молодежь смотрела и стремилась, чтобы не боялись идти защищать свою родину, ну и заниматься спортом. Нам потрібно стати сильною нацією. Це приклад. Приклад не той, що ми показували півтора року, війною, стражданнями і так далі. Це приклад в першу чергу добрим настроєм, спортом і так далі. Це все, що ми хочемо показати. Ми можемо стати сильною нацією, ми є сильна нація, тільки треба про це згадати. Звісно, вийде. Украин, народ в Украине, я считаю, на подъеме своих патриотических чувств. И если этот момент не упустить, то может добиться очень больших результатов.